Его имя не нуждается в представлении. Его творчество никого не оставляет равнодушным. Портреты знаменитостей, лично позировавших художнику, уникальные картины в авторском стиле, полотна, наполненные символизмом. Все это неповторимый Никос Сафронов. Мы можем просто созерцать эту красоту, которую передает нам художник, красоту природы. В других его работах, допустим, таких как современная такая работа, портрет Дэвида Боуи, известного музыканта, который недавно не стало, мы видим современную интерпретацию вообще портрета как такового. Это тоже вызывает интерес, и я думаю, что особенно это будет интересно и полезно применение живописных техник для студентов творческих вузов нашей республики. В Национальном музее Чечни открылась персональная выставка заслуженного художника России. Мастер привез в Грозный более 60 своих работ. Это и живопись, и графика. Каждая картина – целая история со своими глубинными мыслями и философией. Однако особый восторг у посетителей и знатоков искусства вызывали работы, выполненные в стиле, принадлежащем только Сафронову – Dream Vision. Мне очень понравился его новый стиль рисования. Этот именно жанр, стиль, я, честно говоря, нигде его не видел. И это нечто смешанное с современностью. Я даже не знаю, как это назвать. Конечно, он меня впечатлил. В основном он именно в этом стиле рисует картины, где присутствует вода в виде моря, реки. И, конечно, то красивое отражение того или иного предмета в озере, в воде. Именно в этом стиле он очень душевно, очень богато, в таком неком глубоком 3D-формате, очень красиво смотрится. Никос Сафронов создал сотни живописных и графических портретов, всегда оставался верным именно своему творческому методу. География его выставок обширна. Россия, вся Европа, страны Востока. Но, по словам самого мастера, сегодня его переполняют эмоции, которые может испытывать художник, выставляющийся в Лувре. У меня такое состояние, я уже сказал сегодня, как будто я в Лувре выставляюсь. Народ нуждается, народ тянется, народ хочет видеть какие-то философские, глубокие со смыслом работы и видеть профессионалов. И это дает мне надежду, что я задержусь здесь не на один день раз, а во-вторых, не последний раз сюда приезжаю, я буду делать тематические работы, посвященные Чечне, Грозному городу. Здесь же в рамках выставки прошел и показ мод. Казалось бы, совершенно разные направления в искусстве, но Никос Сафронов в соавторстве с дизайнером Светланой Лялиной создали проект «Иные миры». В основу принтов платьев легли наиболее яркие картины художника. Автор выставки лично рассказал о каждой представленной картине. Особый интерес вызывает серия портретов знаменитых людей, среди которых Клинт Иствуд, Леонардо Ди Каприо, Вагнер и многие другие. Сафронову принадлежит и портрет Рамзана Кадырова, который он с личной подписью привез в подарок главе Чечни. Очень хороший. Спасибо. Спасибо, спасибо. Ну что, мы будем прекрасно работать. Выставка продлится до 11 декабря. Желающие увидеть картины Сафронова смогут приобрести билеты в кассах Национального музея. А завтра планируется проведение творческого вечера с мастером. Ценители его творчества и студенты художественных факультетов смогут пообщаться, получить советы и взять автограф у знаменитого художника современности. А в мэрии Грозного Никос Сафронов ответил на вопросы журналистов. Представители СМИ интересовали творческие планы живописца, его благотворительная деятельность. Здесь же художник преподнес столичному мэру подарок – портрет Владимира Путина, который, по словам Никоса, глава государства признал лучшим из всех. Градоначальник, в свою очередь, вручил мастеру миниатюру «Сердце Чечни». Ясмина Гацаева, Магомед Мударов, Зелимхан Закаев. Новости.